Певчий дрозд. Дрозд средних размеров, с однородной буро-оливковой окраской верха и кремово-белым низом пестринок, которые начинаются с горла и распространяются на грудь и бока. Брюшко белое, не такое пятнистое, как у дерябы. Подбой крыла желтовато-рыжий, полового диморфизма нет. Обитатель хвойных и широколиственных и смешанных лесов, богатыми полянами, расположен в том числе высоко в горах. Локально гнездится в городских парках и садах. Питается животным и растительным кормом. С большой охотой поедает улиток, при этом нередко разбивает раковины, бросая их на камни своего рода наковальни.